В эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. За минувшие сутки на территории республики зарегистрировали 28 новых случаев коронавирусной инфекции. В Якутии увеличился объем средств на поддержку семей с детьми по нацпроекту «Демография». Пятикратная чемпионка России по классическому марафону Сардана Трофимова вернулась в Якутск. 28 новых случаев коронавирусной инфекции выявили в Якутии за минувшие сутки. В Якутске 15 заболевших, в Мирнинском и Нерюнгринском районах по 2 случая, а в Алданском, Амгинском, Ленском, Аймиконском, Среднеколымском, Татинском, Тампонском, Усть-Алданском и Чурапчинском районах по 1 инфицированному. За сутки лабораториями республики проведено 1497 исследований. Всего в республику поступило 110 812 доз вакцин против коронавирусной инфекции. Первую вакцинацию получили 70 946 человек. Вторую – 53 532 человека. Из числа вакцинированных старше 60 лет получили первую вакцинацию 16 654 человека, вторую – 12 078. От поступившей в республику вакцины использовано 64,6%. Гидрологические модели, способные прогнозировать вероятность наводнений, предложили использовать для защиты от половодья арктических поселений Якутии. Об этом сообщил ведущий научный сотрудник Института межзлотоведения Сибирского отделения Российской академии наук Никита Тананаев. Гидрологические модели – это сложные системы управления, которые позволяют рассчитать поведение рек на основании метеорологической информации. Примерно так же, только еще сложнее, устроены модели прогноза погоды на несколько дней вперед. В этом и состоит основная сложность использования гидрологических моделей для предсказания наводнений. Не каждая из них способна использовать для своей работы обычный прогноз погоды. Кроме того, они всегда создаются и адаптируются под конкретный речной бассейн, что также усложняет задачу, объяснил гидролог. 11 тысяч кубометров льда предстоит убрать сотрудникам прииска Ирилях, чтобы просто приступить к работе. Плавучие алмазодобывающие фабрики «Драги» готовятся к очередному сезону. На днях наши коллеги побывали на «Драге» номер 202 и понаблюдали за ледоуборкой. Подобно огромному дуршлагу, ковш экскаватора поднимает кусок льда в воздух и перетаскивает к берегу реки. Складируют там глыбу за глыбой, а их здесь столько, что поместилось бы больше 10 плавательных бассейнов. Толщина льда вокруг драг размером больше, чем взрослый человек. И, естественно, это не позволяет драгам маневрировать. Если этот лед не убирать, то промывочный сезон начнется только в июне. На ледоуборке бригада из 8 рабочих. Они делают разметку на льду, пилят его на блоки с помощью баровой машины, перемещают глыбы к экскаватору. Дальше дело за техникой. После освобождения площади ото льда уже драга спокойно уже маневрирует по забою, работает, ходит по забою и уже без простоев оборудования может уже вести обогатительный сезон. Любопытный факт. Первую льдину, которую рабочие достали из реки, всегда откладывают в сторону. Ставят флаг предприятия. Это давняя традиция обогатителей. Обычай существует десятки лет. Нынешние сотрудники предполагают, что с начала запуска драг в 60-х годах. Символизирует то, что драги скоро запустятся, что начнется новый промывочный сезон, что люди будут работать, что будут даны новые алмазы Родины. 10 апреля драги начнут промывать песок. До сентября плавучим фабрикам предстоит обработать более 1300 кубометров горной массы. Анна Винокурова, Роман Ларин, телеканал «Алмазный край». В России принят закон, направленный на упрощение порядка получения налоговых вычетов по налогу на доходы физических лиц. Так, процедуры получения имущественных и инвестиционных вычетов будут проще. Граждане, у которых есть личный кабинет налогоплательщика, больше не будут заполнять налоговую декларацию и предоставлять в налоговый орган подтверждающие документы. Контакты с налоговой службой будут осуществляться через личный кабинет, а налоговики с помощью автоматизированной информационной системы будут
сами проверять право налогоплательщика на налоговый вычет. Закон вступит в силу 1 января 2022 года. Упрощенный порядок оформления гаражей и земельных участков под гаражами вводят в России. Закон позволит россиянам до 1 сентября 2026 года бесплатно получить в собственность по упрощенной процедуре гаражи с земельными участками. Для этого нужно обратиться в соответствующий орган государственной власти или орган местного самоуправления. Закон о гаражной амнистии президент Владимир Путин подписал 5 апреля. Он вступит в силу с 1 сентября этого года. Нововведение коснется более 3,5 миллионов россиян. Животноводческий комплекс на 120 голов крупного рогатого скота открыли в Кобяйском районе Якутии. В нем находится молочный блок, оснащенный оборудованием, отвечающий современным условиям и количеству поголовья. В здании есть доильная установка, танк-охладитель, стойловое оборудование и оборудование с системой поения животных. Стоимость объекта составляет более 43 миллионов рублей. Отмечу, что с 2011 года в республике было построено более 80 новых животноводческих комплексов. Данный объект построен благодаря кропотливому труду руководителя хозяйства Аксинии Левиной. Сегодня жители 60 стран напишут тотальный диктант. Всего по всему миру откроется 1100 площадок для проведения письменной работы. В республике для просветительской акции организовали 152 площадки. Наш телеканал проведет трансляцию диктанта с разных локаций с 13:30 до 17 часов. Ее можно посмотреть на сайте канала во вкладке «Прямой эфир» и в мобильном приложении НВК Саха для iOS и Android. Кроме того, в честь тотального диктанта на якутской телебашне включат подсветку красного цвета с 20 до 21 часа по местному времени. Почти 5 миллиардов рублей направят на поддержку семей с детьми в Якутии в этом году. Также на реализацию национального проекта «Демография» в республике направят почти 7 миллиардов рублей. Об этом сообщили в пресс-службе Министерства труда и социального развития региона. С 1 января этого года на 3,5% проиндексированы размеры всех региональных денежных выплат и пособий гражданам, имеющим детей, также на 4,9%. С 1 февраля 2021 года проиндексированы размеры выплат и пособий из федерального бюджета. В Мирном определяют дальнейший путь регионального образования. На базе Мирнинского политехнического института прошла стратегическая сессия образования будущего «Мирный 2035 год». Главная цель мероприятия – это выработка актуальной модели образования. Инициатором сессии стал Центр опережающей профессиональной подготовки республики. На дискуссионных площадках на примере Мирнинского района эксперты вырабатывали актуальные модели взаимодействия участников образовательного процесса для последующей реализации стратегических задач района и республики. После защиты проектов были озвучены заключения экспертов, подведены итоги состоявшихся дискуссий, оформлены выработанные рекомендации и решения. Почему именно Мирнинский район? Потому что здесь мы видим идеальную экосистему для развития образования. Здесь есть и представители дошкольного образования, общего образования, средние специальные учебные заведения, высшее учебное заведение представлено. Есть частные образовательные организации, которые, как мы считаем, во взаимодействии могут выстроить очень хорошую стратегию развития района. Что касается кейсов, которые сегодня представили ребята, группы, безусловно, есть на что обратить внимание. Они представлены были с разных ракурсов и по отдельным блокам системы образования. Были тренды, которые действительно очень актуальны сегодня. Это сокращение сроков подготовки, это требования компаний на компетенции, которые на сегодняшний день отсутствуют на рынке труда. Это все нужно учитывать и при разработке нашей программы. Перейдем к новостям спорта. Якутянин Петр Васильев завоевал золотую медаль на чемпионате и первенстве России по кикбоксингу, который проходит в эти дни в столице региона. В весовой категории до 51 килограмма он показал отличный бой и победил кикбоксера из республики Тывы Багай Оол Кежик. Тем самым он получил возможность представить Россию уже на чемпионате мира.
Еще одна якутянка Анастасия Диадорова выиграла 2 золота чемпионата страны по плаванию. По итогам соревнования Анастасия заняла первое место в дистанции 50 метров баттерфляем и в эстафете 4,50 метров. Также она завоевала серебро в дистанции 50 метров вольным стилем. Чемпионат России по плаванию лиц с поражением опорно-двигательного аппарата проходит в Уфе с 5 по 10 апреля. Пятикратная чемпионка России по марафонскому бегу Сардана Трофимова прилетела сегодня в родную республику. Спортсменку в аэропорту Якутска встретили родственники, спортивное сообщество и журналисты. Сардана отметила, что подготовка к пробегу и сам марафон были сложными, так как это был уже 3-й старт за 7 месяцев. Напомним, 3 апреля якутянка в 5-й раз выиграла чемпионат России по марафонскому бегу в Сочи. Она преодолела дистанцию за 2 часа 28 минут 28 секунд. Совсем скоро Сардана поедет в Киргизию на сборы. И подготовка к соревнованиям, и соревнования сами прошли, можно сказать, тяжело. Вот. Ну, я была готова к этому, что буду бороться до конца, что девочки в этом году хорошо готовы, потому что Ковалева в декабре пропустила старт. Прокопьева, она не была так сильно готова, как она была сохранена еще в декабре. Вот. Ну, я, в принципе, ожидала такую борьбу и вот были готовы. Чемпионат республики по волейболу для лиц с поражением опорно-двигательного аппарата стартовал сегодня в Якутске. Как отмечают спортсмены, для них это большое событие, так как из-за ограничительных мер им приходилось сидеть дома и тренироваться лишь малыми группами. Чемпионат будет проходить 2 дня, а победители получат путевку на всероссийские соревнования. На нынешний чемпионат заявилось 10 мужских и 10 женских команд муниципальных образований Республики Саха-Якутия. Но это, по моему мнению, это нормальное количество участников. Обычно раньше бывало до 13, до 14 команд, но по некоторым обстоятельствам некоторые районы не смогли приехать. Ну, у нас этот чемпионат, цели и задачи – это развитие волейбола сидя, пропаганда здорового образа жизни и отбор кандидатов в сборную команды, мужские и женские сборные команды для участия в чемпионате России, который будет проводиться с 11 по 17 мая в подмосковном поселке Раменское. На этом наш выпуск новостей подошел к концу. Еще больше информации на наших сайтах. Берегите себя, носите маски и соблюдайте социальную дистанцию.